Какие правильные конструктивные моменты, на что обращать внимание? То есть для вас это видео, кто хочет в этом разобраться. Да. Кто еще не знает, это Александр Клименко. Это у нас главный мозг по, по плану. То есть этот человек, который нам и поможет это все делать, сделать. В общем, откуда проблематика взялась и почему такие вопросы скользкие. Изначально мы занимались производством пилетных горелок. То есть это основной конек был. Мы были новые, никого на рынке не было, было там буквально несколько производителей 2014 года это все было. Сделали горелку, начала работать, все хорошо, начали ставить котлы, начали делать модернизацию. И сейчас такой тренд на рынке просматривается. Это берут пилетную горелку, тыкают ее в обычный котел. И говорят, вот у нас пилетный котел. Да, Знакома. Знакомая ситуация, да. И вот как помочь клиенту разобраться с этими проблемами, вот, собственно, мы сейчас да. и обсудим. Саш, давай вкратце, как методичку, да, да, для того, чтобы человеку было понятно, что такое пилетный котел. Поехали. Горелка у нас вырабатывает тепло, как фен. Это не горячая куча угля, как на шашлыках, да, руки поднес, у тебя жар светит. Да, да. А вот. это фен. Он вырабатывает много горячего воздуха. Естественно, надо развитый котел, чтобы забрать это все тепло. Да. Первое это длинная топка, для того чтобы топливо закончило окисление, факел догорел. Второе – это сажевый фильтр для того, чтобы осадить крупные частицы, которые... То есть в этой части да, осаждение основное. Да, поток. основное осаждение, и выравнивается поток, ламинарный становится. Так. То есть мы турбулентность убираем с него, выравниваем поток, и дальше этот плавный поток отправляем уже в развитый конвективный теплообменник, который должен забрать много тепла с быстро движущихся газов. Да, да. То есть, да. Ну, и он жаротрубного типа. Почему жаротрубник? Он достаточно эффективный сам по теплоотбору. Mm -hmm. э, можно говорить о прямых там теплообменниках с полками. Но здесь ставка пошла на жаротрубник. Но есть определенные нюансы. И здесь сейчас, Саш, да, по поводу да. этих турбулизаторов, этих завихрителей. Да, на малых мощностях, куда в основном работает котел, большую часть своего времени, процентов 80 своего времени, котел работает на средней мощности. Да? да. И мы должны дать возможность работать всем трубам в этот момент. Не центральным трубам, которые э, через дымоход пучок высасываются, да? Да. а дать размазать тепло по всем трубам. То есть, Это... и, чтобы и здесь, и здесь, и по краям то же самое оно да, работало да, не надо. Да. Это вот диффузи... диффузионная решетка, которая распределяет. Мы ставили такие завихрители, турбулизаторы. Ихняя задача, э, скажем так, не на всю длину, вот эту палку, как люди любят, вставлять и да. а говорить, вот у нас турбик на всю длину. Он на всей длине тормозит весь поток. Мы что мы делаем? Мы толкаем поток, закручиваем его, и он пошел по трубе крутиться. То есть он пошел, если заходит именно наши наши газы, они начинают потом таким вот вихревым потоком дальше работать по самим трубам, правильно? Да, и, да, и чем быстрее поток движется, тем сам сильнее он себя тормозит. То он себе закручивает сильнее? Да, да, и естественно выравнивается поток автоматом по всем трубам равномерно. Система саморегуляции да. потока получается? Да. Поэтому что мы получили? Мы не тронули топливо, не дали ему, как на свечке, коснулись ложкой, пошла копать, да? да. Убрали, перестала идти копать. Все, мы не трогаем пламя, оно догорело, развернулось, выровнялось, сел пепел. И чистый поток относительно воздуха ушел в жаротрубник э, да? Сразу глубина топки котла Обязательный да. э, такой показатель Который должен отличать э, именно пилетник Почему в пилетнике Давай так mm -hmm. э, э, Мощность котла 65 киловатт да. Длина топки составляет метр тридцать Ну там плюс-минус где-то так вот, Пару сантиметров могу ошибаться Но почему мы и говорим Что э, нам пламя не должно бить в стенку да, да, Она, она должна догореть и, да. Вот в этой вот э, да. камере вот этой, Она э, должна догореть закончить химию все. И потом уже мы имеем на, на, на выхлопе, уже перед дымоходом температуру до 100 градусов Цельсия. До, до, 100, до 120 на максимальной мощности и до 75 80 на минимальной. Мощности. Меньше нельзя, потому как мы не должны уйти в конденсационный режим по, по, по дымоходу. И самая главная фишка интересная, это площадь теплообменника, все ее упускают, все берут пилетную горелку, вставляют ее в обычный твердотоп, там угольный особенно, я обожаю этот кайф этот. И говорят, у нас пилетный котел. Пилетный котел это 10 киловатт на квадратный метр. Если котел 50 киловатт, площадь теплообменника должна быть 5 квадратных метров. Тогда мы говорим о эффективном отборе тепла и о КПД. Я сейчас по-простому скажу для простых обывателей без инженерной начинки. Покупает котел. Хорошо, он звонит продавцам, говорит, дайте мне котел с 5, площади, с 5 квадратными метрами площади теплообменника. Ему дают котел, грубо говоря, 70-80-ку, там сотый котел дают. И вроде бы хода большие, и вроде бы площадя есть. Все хорошо, и теплообменник большой. И вроде как должен забрать тепло. Ну что получается? Хода большие, широкие, да. И работает центральный пучок. То есть горячий газ прошел по центру теплообменника, развернулся и ушел в дымоход. А боковые стирки не а работают стенки не работают, и вроде бы теплообменник большой, и площадя да. большие, и площадь есть, которая заявлена 5 квадратных метров на 50 киловатт, да? а тепла нет. Следующий да. момент это горелка. Да, пилетная горелка. Пилетная да. горелка? А, наша пилетная горелка. Есть много решений на рынке, шаматированные горелки, есть горелки там с воздухоохлаждением, с чешуйчатыми колосниками. Да, да, да. да. А, мы пришли к такому решению, это знаете, горелка для бабушек называется. Это чтобы простой человек в простых условиях, не обремененный кучей знаний мог ее обслужить. Это что? Это стабильное сопло, АИС-310 державейка, которая жаростойкая. Простой колосник, вынимается, чистится элементарно. Обтрусили, убрали, все, можно его ставить назад. То есть, то есть, здесь важный момент, что не надо разбирать всю горелку для того, чтобы произвести чистку. Да. Нет маленьких подвижных колосничков, которые... Ну, ну, скажем так, надо следить за ними. Тяжело для людей, которые не применены техническими знаниями управлять да, этим да, процессом. Да. Да. Поэтому, ну, это ну, не, немножко неправильное сравнение. Это автомат Калашникова, грубо говоря, в мире пилетных горелок. Он простой, надежный, работает, чистится легко, легко обслуживается. Сменные элементы, модульная конструкция. Один маленький такой э, акцент сделан еще на то, что котел все-таки хотелось бы делать более универсальным. Почему? Потому что пилетная горелка либо может выйти из строя, либо там что, допустим, застрянет в шнеке, хотелось бы сделать бесперебойную подачу тепла. То есть решение в фокус было сделано с тем, чтобы отвести дверцу самой горелкой и поставить, допустим, эту дверцу глухую для того, чтобы использовать какое-то кусковое топливо. Ну, так как я лично не приверженец, допустим, такой универсальности, но опять всегда будет два мнения. Первое мнение за то, чтобы я всегда был при тепле, другое мнение, я хочу иметь только специфический котел. То есть я за специфику, но решение всегда диктуется больше покупателям, потребителям, то ну, кому, как хочется. Перейдем к автоматике. Как основной момент головной боли пользователя – это автоматика. Хорошая автоматика вытащит даже плохую механику. Плохая автоматика похоронит хорошую механику. Итак, автоматика Плюм. Пошли нам навстречу, сделали все режимы, которые мы просили для нашего котла, для нашей горелки. То есть тут все – это единая система, специально заточенная, без конфликтов. Подтверждает это наше наличие эмблемки собственно, как наши торговые марки, большой набор настроек и автоматика, она является не просто управлением горелки, она является сердцем всей отопительной системы. Она управляет и трехходовыми клапанами, она управляет температурой помещения. Мы, подключая датчики, мы видим, как наращиваются разные элементы, разные узлы. При этом мы контролируем котел, мы контролируем дымоход, буферную емкость, если она нам нужна. Отдельно управляется ГВС, причем ГВС циркуляцией горячей воды. Управляется температура помещения, есть радиотермостат, есть комнатная панель. И все эти моменты, они настолько классно связаны в одну экосистему плюма, что я могу задавать температуру помещения удаленно. По сути дела, пилетный котел сам по себе, по комфорту как раз и должен отвечать самым современным требованиям. Это не просто как закидали дрова и ждем, пока догорят. Мы можем подключать все известные элементы, то есть комнаты, термостаты, программаторы и все контролировать через интернет. То есть пилетник – это такая глобальная машина с центральным мозгом, которая позволяет вам действительно забыть о похода к котлу. То есть главная задача какая? Номер один. Это обеспечить бункер должной емкости на какой-то период работы котла. И второе, это система очистки от золы. И сейчас мы коснемся самого основного элемента по поводу топлива. Пилеты. Что нельзя и что нельзя выбирать. То есть у нас есть пилета древесная, у нас есть пилета еще там э, загросектора лузговая, у нас еще есть пилета э, миксованная какой-то ерундой с соломой, у нас еще чисто соломенная, но из этой всего истории я вам хочу подсказать только одно, из опыта. Чем хуже пилета, тем сложнее настроить всю вот эту вот систему. То есть сделать настолько горелки, чтобы она работала бесперебойно и не выпекала такие нам коржи. Да. Потому что есть масса способов. Теперь давайте так. Номер один пилету, который бы ты рекомендовал. Белая древесная лиственная порода Лиственная порода белая древесная потому а. что хвойные у нас есть избыток смол да смолы есть и примеси как правило добавляют много примесей добавляют кору туда Кора с песком может быть да кора может быть как правило с песком с песком да. да она приводит к спеканию и последствия которые идут это коржевание, песок да вот такие коржи на самой горелке мы можем наблюдать Но самое интересное какой э, момент если она выталкивает горелка этот корж да и он начинает именно вот такой блин такой спекается, то потом она выходит с горелки а потом вот так делает хлоп да, закрыл топку и Не закрывает проблема, да. топку. почему мы и говорим что билеты это такой же самый важный элемент вашего билетного котла как и сам котел с горелкой смотрите древесная лиственных пород это номер один э, меньше коры желательно да для ее там по цвету в идеале да сосновые хвойные они хорошо работают дают много тепла за счет смолистости действительно много тепла при условии, что она чистая. Нет минералов, нет породы, нет, Да, туда. Да. Да. Если есть кора, это, как правило, темная пилета, ее видно, она серая, она, она такая. Серого кричина, цвета она, такая, да. Вот так спекается хорошо. Да. Дальше идет по хужести, скажем так, мебельная древесная. Ее называют мебельной, это ДСП. Деспе, Это деспе, деспе. Фенол никуда не девается, он не принимает участие в термической реакции, он не разлагается. Э, дальше. Узговая. Лузговая, очень хорошая пилета, кроме, кроме зольности. И тот, кто хочет э, задействовать билету из соломы, Я лично сразу говорю, что не делайте таких ошибок, потому что вы станете таким же самым опытным, как мы сейчас, потому что это самая, наверное, сложная пилета, и она просто так не сжигается. То есть там совершенно да. другая история. Берите то, что меньше приносит вам проблемы: древесная, лиственные породы, либо хорошая, чистая лузговая. Все, что микс называется, там необходимо больше времени, больше нюансов учитывать при ее сжигании э, зольности, ну, такой ком накатывается. Проблема микса в чем Это В том, что производитель не может обеспечить стабильные составы. Это постоянно. А стабильно качество от, э, да. выхода топлива. Как говорят фермера, говорят: я приехал, вот у меня тут кош одного высыпали, вот там ковш другого высыпали. Как-то оно там перемешалось. В каких пропорциях никто не И, понимает? Да, никто не знает, какие пропорции. И сегодня она работает отлично. Завтра мне человек звонит, остановка непредвиденная, не можем запустить горелку. Приезжаем, допустим, или помогаем запустить чайку. На следующий день у него опять переросло пилета, опять режимы поменялись. Это постоянное плавание, которое имеет смысл только в промышленном отоплении, где есть постоянно обученный человек, следящий за оборудованием. То есть не надо искать виноватого э, производителя котлов, либо горелок. Поймите, все начинается с самого элементарного. Как что засыпали, то и получили на выходе. Горелка, это, она может где-то по, сама поднастроиться по мощности, но она не может кардинально поменять все параметры, которые важны для качественного сжигания. Есть такой момент, когда ребята ставят лямбда зон и называют. Вот у нас котел, который может сам настраиваться по лямбда-зонду. Да, при условии хорошие пилеты, потому что плохая билета это высокозольная пилета, и она зарастает лямбда зонд просто пепла. становится не рабочий. Вернулись назад котла, сзади ручки для очистки теплообменника. Они не теряются. Самовыравнивающаяся площадка для очистки теплообменника регулятор тяги с фиксацией, набор уличного датчика, есть интернет в комплекте, есть радиотермостат, быстрое соединение, где мы гидравлику собираем в котле под нужды клиента, высылаем ему большой конструктор Лего для быстрой сборки без сварки. Да, автоматику спрятали назад, установили датчик дымоказов, по ним можно смотреть степень засорения котла и эффективность работы котла. Вентилятор работы на дровах, сливной двухдюймовый общий быстросъем он идет в комплекте мы его в комплекте ложим и можем быть как под приварку так и под резьбу так и готовый комплект можем вам собрать отправить коротко как отличаем пеллетный котел первое да, это большой зольник. Большой зольник, чтобы там побольше поместилось у нас э, залы. Так, да, клиент купил случайно плохую пилету, он не знал, что она плохая, насыпала много залы. Да, Автономность должна быть. Большой зольник ⁇ это ваше э, количество времени, которое вы отдыхаете и не лезете к котлу. Да. Второй момент. А, длина топки. То есть не объемные, просто объемные, а длина, длина топки для того, чтобы все химические процессы сгорели вот именно а, в камере. Чтобы химия, факел, да. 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 Третий. Третье ⁇ это ну, у нас осаждение для, для того, чтобы отправить относительно чистый поток в теплообменник. Задумка такая, чтобы весь теплообменник работал и осаждалось Здесь они а в той конвекционной части там где есть у нас трубки. Да, да. И потом далее развитые конвективной части теплообменника, развитые. Да. Не просто большой ход, с большой площадью, а именно а, куча площадей теплообмена, чем более развитые. Все они, трубки да. работали, все да. стенки да. работали. Да, да. Дальше автоматика. Автоматика, автоматика источник всех проблем и чем сложнее, не сложнее, чем лучше автоматика, тем меньше проблема она приносит, Чем лучше э, работает техника, тем больше времени человек тратит на свои вопросы, а не на обслуживание. Да, то есть автоматика хорошая должна работать самостоятельно. Да. Э, дешевая автоматика ограничена в операционке, в каких-то функциях. И, сам... и да. мы можем да. на хорошую автоматику навесить отдельно какие-то элементы. То есть это интернет управление, это погодная автоматика, дополнительные модули управления, когда автоматика... балерами, там чему-то. Ну да, когда автоматика является сердцем всей отопительной системы дома там, или объекта. Да, да ну вы покупаете сначала сам блок, а на него по мере необходимости. Добирайте то, что вам необходимо. Ну, в общем, когда вас такие вопросы интересуют, пожалуйста, наше видео специально было выпущено для вас. Наша Клименко, Володя Каратецкий. Так что смотрите, ищите хороших вам поисков удачных. Ну и так, верных покупок. Всем пока!